Ну что, господа, нам выкатили печь. Наконец-то она пришла. Сейчас будем грузить в Лехину машину. Так, термофор. Аляска базальт. Объем помещения до 150 кубов. Вес 74. Масса брута 82 килограмма. Вот сейчас 82 килограмма она. Давай, Леха. Чтобы тачку не поцарапать, утеплитель взяли. Сейчас мы, господа, проезжаем Тольяттинскую тюрьму, которая расположена на Хрущевском шоссе. Смотри, как теплицу разорвало. Снега вообще в этом году. Ну что, шикарно же будет. Вот здесь будет печка. Вот тут между лак вот так пущу. Сейчас надо только затащить ее. Да. Но уже вид имеет, что там это не так, это не то. Вот построишь, блядь, мне покажешь, тогда и попиздим. А так вообще. Сейчас будем заносить. Видите, в чем проблема-то, блядь. Дверь до конца не открывается. Вот здесь вот херня примерзла. Так, протащили мы с Лехой вокруг дома по сугробу. Вообще красавчики. Не хочу ждать. Хочу сейчас сразу вскрыть. Где-то у меня на втором. Она должна просто подняться. Я так тоже думаю. Да. Тра-та-там. О, бля. Где дверь? Ну, кстати, на какую сторону-то положили? Не раздавили ничего? Охуенно. Так. Ну, сюда. Вот такой, господа. Камин. Печь-камин. Документы. Подожди, а какие документы? Так, ага. Термофор. Ты говорил, сейчас сбоку подвод, бля. Я говорил? Да. Нет, сбоку я другую хотел. Это нету сбоку. Сбоку в виде бочки должна была быть. Так что, Серега, вот, как у тебя заказал. Ну что скажешь, Лёх? Так все? А это, то есть ее надо обжечь, да? А я ебу, что ли? Так, подожди, а кирпичик куда? Вот сюда, что ли, кожух снимается? А, вот это откручивается. Вот это, господа, откручивается, туда укладываются камни, либо кирпичи. Вот тут полочки есть. Это термофор с накопителем. То есть тепло будет дольше отдавать, когда она прогорит, а камни еще будут отдавать. Не, ну вообще нормально. И по размеру тоже хорошенькая. Не маленькая, не большая. Мне нравится. Какие у нас новости? Плитку второсортную нашли. Будем забирать ее только завтра. Сегодня я приступаю к отделке от балкона. Утеплю его. Помните, мы поставили деревянные чопики. Мы их заменили на пластиковые. Привезли, все купили, как и обещал. Сейчас я это все запеню и приступаем к утеплению. Будет пенополистирол 50 мм. Вот эта стена, потолок. Не помню, на это заказывал, нет, но по идее ее смысла нет утеплять, потому что это кухонная стена. Утеплитель будем крепить на гребки и с помощью пены. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gone live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Мирится тьма, даже алмазы и пепел. Друг,
равен врагу в итоге, а итог один. Два солнца у меня на этом и прошлом свете. Их вместе с собой укроет горько-сладкий дым. Пользуясь случаем, хочу вам показать еще один вариант крепления пенополистирола к потолку, там, к стене. Проще, он легче. С помощью дюбель-гвоздя и рандоль-шайбы для утепления. Специальная рандоль-шайба стоит там что-то 50 копеек одна штучка. Плюс дюбель. Размер берете под утеплитель, то есть толщина утеплителя, и плюс где-то 4-5 сантиметров. В чем преимущество? Вы сверлите буром на 6, а не на 10. Просверливаете на 6 и забиваете вот это. Держится так же, сверлится быстрее. Также, где торчат металлические штуки на парапете, я вырезаю пенополистирол, чтобы он у нас не был волной. То есть у нас будет плотное примыкание, также опениваем это все и приклеиваем. Точки, тире, телеграфные, ищите на стройках меня. Сегодня не личное, главное, а сводки рабочего дня. Заботится сердце, сердце волнуется, почтовый пакуется груз. Мой адрес не дом и не улица. Стена и парапет готов. Обратите внимание, что утеплитель должен укладываться со смещением. Далее у нас будет здесь гипсокартон приклеен на пену. Миллион раз делали, вы в курсе. И здесь, скорее всего, будут жидкие обои тоже. И, возможно, будем работать трафаретом, делать кирпичики. Я вам скажу честно, постоянно какие-то смс-ки решили сперва одно, сейчас другое, и в планах постоянно меняется. И к чему мы придем, я не знаю. Вот это минимальное утепление сделано, и то здесь сразу становится комфортно. Прям реально хорошо. Вот я разделся, и мне не холодно. Сейчас потолок еще утепляем. Также есть еще пару способов монтажа утеплителя. Это наклей пену, без использования вообще всего. Но надо ждать, прижимать и вот этот момент выжидать. Можно использовать. И еще один – это монтажным пистолетом. Но мы не купили грибки, а так можно было бы использовать монтажный пистолет. И просто пристрелили бы 5 секунд, все готово. Но, к сожалению, нету грибков. Пришлось сверлить. Один из важных моментов – это лист примыкания к стене. Должен быть зазор сантиметр-полтора оставляться. И вы пропениваете обязательно пеной. То есть не нужно его пытаться впритык засунуть. И потом вы его просто не пропените. И у вас образуется там щель. То есть это делается везде. Так. Вот так. Здесь у нас, господа, железка. Мы либо ее спилим, либо оставляем. Посмотрим, потому что у нас здесь, в принципе, будет подоконник. И подойдет гипсокартон, и уже будем смотреть, как это будет выглядеть. По-хорошему, конечно, ее нельзя трогать. Ну, если даже чуть-чуть отпилим, ничего страшного. Ну что, не успеваем мы полностью доделать 3 листа только. И вот подпираю, и стоит. И не будем даже сверлить. Сегодня я один. Леха болеет, температура 39. Я решил поработать. Может быть, доутепляю балкон до конца. И также плитку буду укладывать. Все одновременно будет происходить. Купил, смотрите, новые профиля привезли. Я люблю экспериментировать. Это профиль для плитки F-образный. То есть похож на F-ку. Хочу посмотреть, как он будет смотреться. Одну сторону выложил. Смотрите, как выглядит профиль. Очень даже смотрится неплохо. Здесь что? Здесь пришлось выпиливать. Здесь резать, с одной стороны выпиливать. Так как краны несъемные. Потом сюда отражающие такие разъединялки. Покупаем, защелкиваем, и будет супер. Так, господа, ну что, укладка плитки у нас вся полностью закончена. Остается только затереть. Здесь тоже прибрались, убрались. Потом еще раз штробы проходим, и можно будет укладывать ПВХ-плитку. А мы, господа, приступили к отделке балкона. Ну, Леха занимает. Сейчас вот гипсокартон приклеиваем на пену. И приклеили, сюда установится подоконник. Так. Ты что сейчас пришел? Показать, вот что у нас происходит. Иди свой комнат показывай. Сейчас пойду, покажу. Что это? Лепота. Короче, заказчица хочет сюда камушки сделать. Но у нас есть трафарет, как вы помните, да? И вот трафаретом сделаем как кирпичики. Не камушки, а кирпичики. Конечно, мода уже ушедшая, но для балкона всегда канает.
Прочно, надежно и простенько. Так, здесь я затираю. Вот только посмотрите, как подошла затирка. Она просто прям пушечка. Смотрите. Цвет плиточки подошла. Здесь то же самое. Просто смотрите. Прям кайф. Это затирка Манхэттен. Здесь закончили, господа. Ну как закончили? Гипсокартон ляпать. Вот. Уже вид имеет. Ну а тут пока, господа, хаос. А на этом всем до свидания. Всем пока.